И всем привет, с вами Расул Абдикалим, и сейчас я вам покажу механизм номер 3. Это механизм, вы уже, наверное, догадались с таблички, давайте, пожалуй, начнем. Вот такой у меня автоматический камин. И если мы вот здесь нажмем на кнопку, у нас загорается. Нажмем, это выключается. Оно работает вот так. Сейчас я вам его сделаю. Для этого вам понадобится липкий поршень, красная пыль, кнопки любые, я, например, деревянная, и раздатчик, и камень, любой. Вот и сначала вот так роем, и там ставим вот такой вот липкий поршень. Сейчас возьму-ка адский камень, еще понадобится, и здесь ставим адский камень. И еще нам понадобится вот железная херня такая. Вот так вот закроем. Вот так вот. Таким вот образом. И здесь ставим раздатчик. И там мы пополняем сейчас огненный шар, найдем огненный шар. Вот наши огненные шары. Там мы пополняем вот здесь. И давайте-ка вот здесь поставим вот нашу кнопку, а здесь вот так. Вот так вот ставим кнопку. И здесь ставим вот так. И здесь вот так вот удлиним нашу комнатку. Вот так вот удлиним. Вот таким вот образом. Здесь закрываем. И здесь ставим вот так вот кнопки. Ставим вот здесь вот. Да, вот здесь. И вот здесь вот так камень. И вот здесь мы красный пыль проводим к вот этому вот раздатчику. Теперь красный пыль вот так вот. И давайте-ка попробуем. Все, пока что нам не надо. Вот здесь мы не включили. Загорается, выключается. И вот я вам показал мою механическую. Это не моя. Там не надо мне писать в комментариях, ты украл у кого-то механический вот этого автоматического камин. Всем пока, с вами был Расул Абдикалим, точнее шутер. Ставьте пальцы вверх, комментируйте, подписывайтесь. Всем пока.